All right, we're going to be using some of the objects that you brought in from your homes. Мы будем использовать те предметы, которые принесли из дому. And these objects can be anything that you want them to be. Все что угодно, это может быть все, что вы решили. I was given a beautiful fan, so I'm going to use that as my object. Мне дали красивые, подарили красивые веер, это будет моим предметом. So we're going to break you up into groups of five. Поэтому мы разделим вас на группы по пять человек. Since the room is small, those that are around you will be in your group. Поскольку комната маленькая, поэтому вы сделаете так, чтобы по местам, как вы сидите, так были вы разбиты. And each one of you is going to bring the object that you brought to be in the dream. И каждый из вас свой предмет подготовьте, который вы взяли. So if I was in a group, my object would be this fan. Если я в группе нахожусь, например, мой предмет это веер. Okay, listen real carefully. И теперь послушайте внимательно. So that you're not talking and you'll miss the instructions. И чтобы вы не разговаривали и не пропустили инструкции. So I will take my fan and I will think about what is the object's function. Я возьму предмет и задам такой вопрос: какова функция этого предмета? Fans bring refreshing air. То есть освежающий воздух они дают нам. This fan is very pretty with flowers. Также это очень красиво, тут цветы красивые. Flowers represent the grace of God and the fragrance of God. Цветы олицетворяют как бы благоухание Бога. So in my dream, this would represent the move of the Spirit coming to bring refreshing and God's grace. То есть в моем сне это означало освежение, которое приходит от Бога, благоухание от Бога. And it would depend on my group. И в зависимости от того, кто еще в моей группе находится. What their object would represent. Чтобы символизировали их предметы. Maybe if somebody in my group had this ruler. Возможно, у кого-то линейка есть. Then it could say that I'm going to be able to measure the increase of the anointing. И он может сказать, я смогу измерить уровень помазания. When the refreshing spirit wind comes upon me. Измерить увеличение помазания, когда освежающий воздух сойдет на меня. So I've taken two symbols. Освежающий ветер. Поэтому я беру этих два символа. And I have interpreted their meaning and function. Я истолковала, каков смысл этого предмета, функция этого предмета. To tell about these items that have appeared in my dream. To tell about these items that appeared in my dream. Я объясняю, как бы все эти предметы. And maybe another one of the items that I had was a pair of eyeglasses. Или же еще один предмет в моем сне очки. So the Lord is coming to give me clarity of vision and insight. То есть Бог приходит ко мне, чтобы дать мне четкость видения и вдохновения. So I would add that to the dream. Поэтому это я прибавлю к этому сну. When the refreshing wind of God's anointing comes. И когда приходит освежающий ветер Божьего духа. And the increased measure of His anointing comes to me. И увеличение Его помазания приходит ко мне. I will be given insight and clarity of vision. То тогда у меня будет вдохновение и четкость, ясность видения. And then I'll be able to drink of His anointing and Spirit. И тогда я буду пить от Его помазания и от Его Духа Святого. And it's going to lead me into the knowledge of His written word. И это приведет меня к познанию Его написанного слова. And the word's going to be written upon the tablet of my heart. И слово будет написано как бы на скрижалях моего сердца. And I'll be changed and transformed. Я изменюсь и преображусь. End of my dream. Вот конец моего сна. So you'll be in your groups of five different groups. Поэтому сколько пять различных групп разделитесь. Come up with the definition of your object, дайте what it means. Определение вашему предмету, что это значит. Work it together into a several sentence interpretation of the different objects. И различные интерпретации различных предметов дайте. Then you need to appoint one person in your group as your leader. Затем выберите одного лидера в вашей группе. When it is your group's turn to present, когда настанет ваша очередь делиться вашим сном, don't appoint сном, your leader right now, listening. Не сейчас назначайте его, потом. Still listening, or you'll miss this other part. Еще раз послушайте внимательно. Eyeballs. Я тут босс. Eyeballs on me. Eyeballs. А, ваши зрачки пускай будут на меня устремлены. Thank you. What's your the whole team when it is your team's turn? Когда настанет ваша очередь вашей команды. When it's your team's turn, each of you bring your objects up and you'll stand across the front. Ваша команда вся выйдет, станет здесь впереди со своим предметом.
каждый. And your leader, as they're describing your object, you will display your object for the camera to see. И также вы покажете свой предмет на камеру, чтобы было видно. So know your first, second, third, fourth, fifth, know your order. Вы также знаете свой порядок, как в каком порядке вы будете толковать сон и говорить о предметах. As the objects will appear in your dream. Как бы распределите порядок ваших предметов в сне. And you'll just line up across the front with your object. И вы впереди станете в этом порядке. In my dream, it was the fan. В моем сне это был сначала веер, потом the measuring of the fullness of the spirit. Линейка, измерение помазания. Giving me spiritual insight. Затем духовное вдохновение. As I drank of the spirit and his teaching. Потом пила духа святого и его учения. And having the written word upon my heart. И затем слово написано на моем сердце. So that the dream will come in its proper sequence. Так чтобы сон шел в соответствующем порядке. We're going to take a break and allow you to work with your groups. И сейчас будет время для того, чтобы вы работали в группе. And so try to get your dream put together in maybe 10 minutes. За 10 минут даем примерно, чтобы вы этот сон свой составили. Then we're going to call time. And we'll begin to present in front. И после 10 минут мы начнем презентовать наши сны. When one group is presenting, then the other groups need to be good audience and paying attention to what they're showing. Когда одна группа будет презентовать свой сон, то все остальные слушайте внимательно и обращайте внимание на то, что они говорят. So time is up for all the planning. Поэтому время подошло к концу всем обсуждениям. And if you'll turn your chairs so that you'll be facing the front. Теперь все повернитесь так, чтобы могли все видеть и слышать. I think we'll start with this group here first. И мы начнем, наверное, с этой группы. If your leader wants to come, I'll hand them my mic. И ваш лидер выйдет, я дам ему микрофон. And bring your objects up to the front so everyone can see them. Остальные возьмите все свои предметы и тоже выйдите, так чтобы they should go up also. I think it'd be easier if they all go up because you can each hold your object. Все выйдите и все каждый держите свой предмет, так чтобы было удобно. If the leader can do it all, that's but it's awfully hard, I would think, to navigate all of it. Было бы трудно только лидером одному держать что-то. Вот мы держим все те предметы, которые принесли из дома, и на основании этих предметов получился вот такой вот сон. Вот дерево познания добра и зла. Мы все согрешили в Адаме. И, естественно, Бог ушел. Потом пришел ветер перемен и принес новое. Пришел Иисус, убелил все наши грехи, очистил нашу праведность. Взял этот сосуд, налил его Духом Святым, живой водой, полил каждого из нас. Вот мы стали вот такими цветами в глазах Бога. И теперь наши имена записаны в книге жизни. Аллилуйя! Excellent job. Very good. Очень хорошо. The second group here. Вторая группа. Выходите. Who is the leader or spokesperson? She команда дала такой. Значит, начнем с первого предмета, это помадница. И открой, пожалуйста, в ней есть зеркальце. И мне приснился такой сон, что я у себя дома, что я живу в бедном доме, ну, в таком бедном доме, в грязных, таких плохих одеждах, бедных. И я смотрю в эту помаду, ну, то есть я посмотрела в это зеркальце, и я увидела такой свой образ, бедный и оборванный. И потом мне снится, что я посмотрела в окно, и я увидела, как с неба падала звезда. И она упала рядом с моим домом. И я выбежала, и эта звезда, она была такая, ну, маленького размера, она сияла. Когда я ее подняла, я увидела, что это ключ. И потом, когда я взяла этот ключ в руки, этот ключ превратился в книгу, вот в такую.
Я ее первый раз видела в своей жизни, но я ее решила открыть. И когда я ее открыла, то я начала преображаться. У меня появилось такое зелененькое платьице, зелененькие туфельки, зеленые глазки, а потом у меня в руках появился такой кошелек, зеленый, с золотым. И когда я на него посмотрела, у меня было такое знание, что раньше я была как гусеница, а теперь я как бабочка. I love that. These are very good job that you're doing. Очень хорошо справляетесь со своим заданием. All right, who's our next group here? Следующая группа выходит. Which one's the spokesperson, the leader? Кто у вас спикер? He has guitar. Мы пятером заснули и увидели такой сон. Сидит человек, играет на гитаре, прославляет Бога. И возносит благоухание к Богу, жертву хвалы. Бог возводит его как орла в свободе, в духе, в радости, в любви и дает ему возможность принести плоды, как цветы, пахнущие и красивые, и стабилизирует его и уравнивает. Аминь. Very nice job again. Очень And хорошо справились. Which one of the groups here? Следующая какая? Первая? Там, последняя, первая. This one here? Давайте у дверей группу. Татьяна, you want to bring your group up? Группа у дверей, а потом... Watch the different chords there. Сюда подвиньтесь. Да. Вот наши предметы, которые у нас есть. Это кольцо, телефон, фотоаппарат, крем, салфетки, помада. И нам приснился такой сон, что эти все предметы нам говорили о том, что мы заключили завет с Господом, как кольцо. Да. Для того, чтобы иметь связь с нашим Богом, иметь с Ним общение. И через общение с Богом, Бог нам говорит, чтобы мы не забыли, откуда Господь нас вывел, а запечатлели те фотографии, ну, те кадры. И через жизнь с Богом приходит обновление, очищение, вот как салфетки, да? И исцеление, как через эти гигиенические предметы. То есть мы получаем жизнь из Господа. То есть Господь говорит, что Он нас обновит, исцелит, ободряет нас, что жизнь с Богом, да, завет с Богом — это есть благословение для нас. Very wonderful. And our last group, last but not least. У нас сон одной женщине, которой приснилась ее фотография с ребенком на руках. И фокус как бы был сделан на фотографию, и это сон об этой женщине. И потому что было на фотографии ребенок, это как что-то новое Бог хочет дать. И сзади фотографии она стоит окно, и оно чуть-чуть приоткрыто. И как бы это новое, и Бог уже хочет открывать. Он начинает открывать, и уже окно, оно как бы обозначает вот истину, знание, что Бог хочет что-то... начинает приоткрывать, и вот она увидит эту истину для нее. И во сне также мы увидели основные предметы. Это были такие, как мобильный телефон, кошелек, машина и портфель для документов.
И мы понимали, что Бог говорит, что Он хочет дать новое, Он предлагает этой женщине взять это в свои руки и пойти за Ним. И что придет его обеспечение финансовое, мобильный телефон, это как бы взаимоотношения, что будут те связи, куда Бог даст, куда позвонить, кому позвонить, документально будет обеспечено. И машина, это, с одной стороны, я помню, Барби говорила, что это... скорость, да, с какой человек будет ходить, что он посадит ее на машину, и она будет очень быстро ездить. Но там мы еще смотрели, что это как поддержка других. То есть это как бы сон, это, ну, мы поняли, что это сон, предложение от Бога, что пойди за мной, я что-то открываю, это будет новое, возьми и иди, я все обеспечу. Very, very wonderful. The reason we do this exercise, почему мы сделали такое упражнение? Is because you want to start looking at objects in a different way. Поскольку мы хотели, чтобы вы по-другому взглянули на привычные предметы. Look at the function of that object. И также рассмотрели функции этих предметов. Look at the color and size of that object. Также цвет и размеры предметов. Because when these different things appear in your dream, God is communicating something to you. Потому что когда различные эти предметы появляются в вашем сне, Бог вам что-то говорит. Each of the different objects becomes a character in your dream or in the play. И каждый из этих предметов становится как бы действующим лицом. Each one of them is a key that's going to tell part of the story. И каждый является ключом к разгадке истории. So just like we took random objects and put them together into a dream. Как и в этом случае мы какие-то случайно предметы берем и все это вместе составляем. When you have a dream, you're going to take those random objects or those symbols and you're going to take them apart one by one. И в натуральном сне вы наоборот берете все эти субфокусы, предметы, появляющиеся во сне, и как бы разделяете по отдельности. So now you know how to build a dream and to interpret a dream. Теперь вы знаете, каким образом как бы создать сон и толковать сон. Just take it simply one by one and see what will lead to the next. То есть взять один за одним шагом предметом или предметом и посмотреть, как это все взаимосвязано. So I want to congratulate all of you. You did a great job. Поздравляю всех вас, все вы